Уважаемые земляки, вот и подходит к концу 2013 год. В этом году у многих из нас были победы и поражения, взлеты и падения, радость и печаль, смех и слезы. Потому что наша жизнь как море. В преддверии Нового года хочу поздравить вас и пожелать в 2014 году всех благ, новых побед, крепкого здоровья, верных друзей, любви, тепла. В наступающем 2014 году асбестовца ждет знаковое событие – выборы главы города Асбеста. Нам предстоит доверить судьбу города человеку, который всей душой будет болеть за родной город и работать на благо жителей. Предпринимать все усилия для того, чтобы горожанам жилось комфортно. Жители устали от интриг, скандалов, красивых обещаний. Поэтому я считаю, что нам необходимо выбрать нового, достойного главу. От нашего с вами выбора зависит будущее Асбеста. В Новый год с новым мэром. Каждый из нас в новогоднюю ночь ждет чуда. Пусть чудо произойдет. Все мечты и желания исполнятся. С праздником!